И плевать нам. Как многие эксперты, некоторые эксперты говорят о том, что это в том числе еще и сигнал со взрывом Каховской дамбы для Запада, что вот мы как бы безбашенные, мы можем, вообще говоря, и Запорожскую АЭС, атомную станцию, взорвать реактор, можем вообще еще что-нибудь. Давайте остановите это все, прекратите это все, давайте перемирие, переговоры, надавите на Киев. Насколько повышается вероятность их такого непредсказуемого поведения по части такого рода техногенных аварий, которые они устроят, ну, произвольным образом, на твой взгляд? Повышается это, не повышается, вряд ли. Ну, смотри, то, что это был, безусловно, демонстративный жест, это абсолютно очевидно. Это игра на повышение ставок. Более того, президент Зеленский предупреждал еще в октябре минувшего года о том, что россияне планируют взорвать дамбу Каховской ГЭС. И судя по тем данным, которые мы получаем, взрывов было два. То есть были заложены два крупных взрывных устройства. Речь идет, чтобы вы понимали, то есть подобное инженерное сооружение взорвать необходимо несколько тонн взрывчатки. То есть попасть никак случайно она не могла. Версия о том, что эту дамбу взрывали извне, то есть закладывали ее якобы водолазы, она не выдерживает критики, Ну, это поскольку вообще дамба смешно. строилась как раз таки с расчетом внешнего воздействия, в том числе и в результате волны, в результате взрыва. И есть, кроме того, что было два взрыва и произошло крупное обрушение в результате всей дамбы, есть еще одно свидетельство, которое говорит о том, что этот взрыв организовали они. Это свидетельство, это как, знаешь, как козырная карта, туз, которой побить они не могут никак. Так вот, эта карта называется, есть официальные данные относительно того, как повышался уровень Каховского водохранилища. Они целенаправленно повышали его уровень в течение всех зимних, весенних месяцев, но пик его пришелся на апрель. На апрель месяц они загнали, они просто перестали через шлюз пропускать воду, то есть они подняли уровень воды до максимального. Объяснение этому два. Первое, это нужно было для максимального наполнения водохранилищ в Крыму. Есть 5 водохранилищ в Крыму. И, кстати, Аксенов в результате эфира «Россия-24» по сути проговорился. Он сделал признание для Гааги. Я его выложу в своем телеграм-канале. Его Хорошо. журналист спросил, было ли это для вас неожиданным, то есть что, как вообще это. И он ответил, в Крыму для нас неожиданностью не было. Мы к этому взрыву Готовились, да. готовились заранее. Мы наполнили водохранилище, подняли уровень от 20% наполняемости до 85%. Вот ей признание для Гааги. То есть он сам это признал в эфире России-24. Вот прямое свидетельство Аксенова просто-таки, знаешь. И я уверен, его уже зафиксировали прокурора Международного криминального суда. И второе объяснение, это когда повышается уровень воды в водохранилище, то есть до максимума, они делают его, защищают его от попадания бомб, авиабомб и ракет. То есть вода, если летит ракета, ракета сдетонирует на уровне воды, она взорвется там, и взрывная волна в результате пойдет рассеянно. Она не сработает так эффективно на стенки дамбы. То есть они, повышая уровень воды, делали такое, скажем так, естественное заграждение для любого внешнего поражения, в первую очередь ракетами. Поэтому они сами спалились, понимаешь? Они все делали, заранее готовились к этому, наполняли крымские водохранилища, защищали от ракетного удара, взорвали, по всей видимости, 2 взрывами, заложенными в машинном отделении изнутри. Вот как, собственно говоря, было. А по поводу повышения ставок, да, это 100% игра. То есть Путин говорит, смотрите, вы все переживали по поводу использования ядерного оружия, там, стратегического, тактического, а на самом деле подрыв этой дамбы, это намного хуже даже подрыва ядерной бомбы, поскольку вот тебе эффект, пострадали. Десятки населенных пунктов затоплены, погибли, по самым скромным оценкам в результате этого преступления сотни, возможно, тысячи людей, мы пока не можем установить. И кроме того, поставлена под угрозу безопасность Запорожской атомной электростанции. Следующий этап. То есть, зачем Путин это делает? Он делает это для того, это стратегия техногенных катастроф, которую он здесь реализует. Он говорит, что если даже мне придется уйти из Украины, вот так получится, что украинская армия в результате наступления освободит, и нам придется, мы превратим эту территорию в безжизненную пустыню. Вы не сможете здесь жить. То есть вот вам Каховская ГЭС для начала, посмотрим. А ответ, как вы на это отреагируете? Ответ был достаточно, реакция достаточно вялой. Следующее туда, предположительно, мы можем взорвать уже тогда Запорожскую АЭС и пойдет заражение. Либо взорвем какую-то грязную бомбу и будут заражены сотни тысяч гектаров вокруг. А потом есть еще аммиакопровод, который действует, Тольятти-Одесса, который они пытались уничтожить тоже на днях. Буквально, по-моему, за день или за два до трагедии на Каховской дамбе.
такая вот информационная операция. Почему она информационная? В первую очередь хочется сказать, Просто бьемся в истерике и хотим немедленно кого-нибудь покарать. Наступ – это большая дезинформация, никакого контрнаступа нет и быть не может. Надо садиться за стол переговоров. Это позиция и российского президента, это белорусская позиция изначально была. Это я 100% знаю. Наверное, больше, чем кто-нибудь, потому что часто общаемся с президентом России. Поэтому мир и только мир. Но мир не нужен. Конечно, Александр Григорьевич очень сильно акцентирует внимание на том, какую он миротворческую роль играет во всех этих процессах. Говорит, что первые переговоры проходили в Минске сразу после вторжения. После вторжения с территории Беларуси и, соответственно, захода российской группировки аж под Киев. Ну, Бучу, трагедию Бучи мы все прекрасно знаем и никогда не забудем. И вот сейчас как-то вот от этих вот за 3 дня, как многие предполагали, начали звучать другие обороты. Но глубинно то, о чем я сказал. Ну и потом же высвободились. Рабочая сила после Афганистана же высвободилась. Ее же надо где-то применять. Ну, пока сами туда не влезли, но если будет так продолжаться, уверен, это вопрос времени, потому что наемников там море. Скоро и регулярные войска появятся, если мы не прекратим этот конфликт. Мы к этому готовы. Вы это слышали? Это говорит Лукашенко о том, что появятся западные регулярные войска. Что любопытно, об этом в интервью одному из западных изданий сказал Андерс Фок Расмуссен, бывший генсек НАТО. А сейчас они собрали с офисом президента специальную группу, которая занимается выработкой Киевского договора о безопасности. Он тоже не исключает такую вероятность. Ну, посмотрим. Я не сторонник того, что в обозримом будущем кто-то начнет за нас воевать. Но вот чего нам не хватает, давайте-ка прямо скажем. Ну, самое сложное, самое опасное на войне – это на земле идти вперед. Но если нам помогут с воздуха, например, украинизированными томагавками, гляди, ситуация заиграет новыми красками. Да она и так заиграет. Сколько бы на болотах не вопили о том, что вот западная техника, она легко уничтожается. Тут легко она уничтожается в московских студиях. Задавались вопросы, а что означает денацификация Украины? Вот как это в практической плоскости? Теперь мы можем ответить. В практической плоскости это ликвидация режима Зеленского. Зря мы сегодня Зеленского пропустили, который как раз приезжал в город Херсон. Поэтому не надо говорить, что они легко горят. Горят они как все, но убивают русских. Естественно. Война Отсюда есть война. такая ненависть. А то она и война. Кстати, как вы думаете, а Оля русская? Я думаю, если честно, нет. Почему? Да потому что нацизм не имеет национальности. Но ради чего вообще война? Ну, то есть, по мнению Александра Григорьевича, который тут открывает военные тайны, это все для того, чтобы победить Россию и Китай. А для этого нужно что сделать? В какую позу поставить Россию? Ну и Беларусь. Запад уцепился железобетонно за Украину, чтобы подмять под себя Россию, вытереть от нее ноги. Но этого не будет. Вы знаете россиян, знаете нас тут, на колени мы не встанем. Ага, все-таки вопрос в том, чтобы поставить на колени. Но определить, где врут российские нацисты, ну или белороссийские нацисты, потому что в данном случае Александр Григорьевич, он у нас как главный миротворец, но почему-то его слова не сильно отличаются от того бреда, который выдают в российских студиях. Так вот, значит, белорусов и россиян не поставить на колени. А Александр Григорьевич сам стоял на коленях или нет? Мне Путин задает вопрос: слушай, Саша, а зачем ты дороже будешь покупать? Я говорю, чтобы каждый год 31 декабря в 12 часов ночи не стоять перед тобой на коленях. Вот абсолютно точный был ответ. Ну слушай, ну мы же друзья, ну кто перед кем стоит? Я говорю, я стою.
Так быть, говорю, не должно. И так не будет. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.